райцентр Любашовка с размахом отметил свой день рождения. Подарком ему стал первый в Украине колбасный фестиваль-ярмарка «Новый Любашовский базар», организованный фондом Фурсина при поддержке областной и районной госадминистраций. В течение двух дней 28 и 29 сентября Любашовка превратилась в колбасную столицу Украины. Мы рады и вас на новому Любашевском базарі. Свою продукцию на ярмарке представили как известные на всю страну предприятия, производители колбас, так и местные фермеры. От обилия солями, ветчины, домашней колбаски, сала и прочих мясных деликатесов у посетителей просто разбегались глаза. А желающие продегустировать эту вкуснятину рисковали наесться до отвала. Брынзочка, помидорки, колбаска, грибочки и зелень. Вареничками, хлебом салом, украинскими голубчиками и даем запивать наше вино. Не удержались от того, чтобы обойти прилавки и попробовать множество вкусных вещей и организатора фестиваля. Народный депутат Украины, основатель благотворительного фонда Иван Фурсин и глава Любошовської райгосадминистрации Максим Обот. Горяченькие, запашненькі наши славные Спасибо. пироги. Вы приходите, Замечательно очень вкусно. Сложно все попробовать, потому что очень много. Некоторые продукты поражали не только вкус, но и воображение. Так специалисты предприятия «Сегрос» из Ширяевского района изготовили двухметровую колбасу, претендующую на внесение в Книгу рекордов Украины. А контрольные замеры производились прямо на Любашовском фестивале. Это хорошее солями, копчено вареная солями, свыше сортового мяса. Мы не думали о рекорде Украины. Потом, когда случайно заглянули в интернет, то самое большое солями в мире. В книге рекорда Гиннесса 2 метра 20 сантиметров. Я думаю, для рекорда Украины 2 метра достаточно будет. Здесь же на ярмарке разместили свои стенды народные умельцы из Любашовского, Ананевского, Николаевского, Ширяевского районов, представившие на суд публики вышивку, плетение, живопись и оригинальные самобытные изделия. Це маска, яка прикрашає на А глава Ивановской райгосадминистрации Наталья Бянова преподнесла в дар учредителю фестиваля Ивану Фурсину икону Божьей Матери, изготовленную народными мастерами. Я хочу, чтобы эта икона дала вам здоровья, счастья, достатка. для всего нашего Ивановского района примет речи, вітання и завжди пам'ятайте, что Ивановский район на карте існує, и мы за вас переживаем и сподіваємося. В течение двух дней гостей ярмарки ждала насыщенная культурная и развлекательная программа. Большие концерты дали популярные группы «Антитела» и «Мэтхэдс», фольклорную программу представил киевский коллектив «Червони Маки», а также юная звездочка из Любашовки, лауреат конкурса фонда «Фурсина» «Мы ищем таланты», а также международного фестиваля «Морская звездочка-2013» Яна Кноп. А я Боевые умения и конную джигитовку показал театр казацкого боя Спас из Запорожья. Пришедшие на праздник молодожены получили специальные подарки от Любашевского поселкового головы. Но особую радость зрителей вызвали конкурсы для любителей колбасы. И гости фестиваля все это оценили по достоинству. Мы получаем море эмоций, море удовольствия от всего. Купили почти все. все. Ну, дуже вкусно. Особливо Ширяївський район дуже вкусно. Ми геть не замітили, геть у себе самі купили ковбасу. Ну, понравилось, пиво вкусне, Ковбаса. Концерт хороший. Ждемо наступного концерту. Ремесла цікаві, дуже, дуже є цікаві експозиції, особливо вишиванки народні. Це було дуже цікаво. Дуже. Гарно, дуже багато красивих людей. Настрій підвищений, і мені здається, що навіть така похмура погода не буде якось впливати на той настрій, на ту атмосферу, яка тут проходить. Це територія позитива і гармонії. Впрочем, организаторы намеревались не просто развлечь публику. Они поставили перед собой серьезную цель – возродить торговлю на севере Одещины, напомнив всей стране о том, что такое любашовские колбасы. Мы должны сделать все, чтобы возродить эти традиции, сделать все, чтобы любашовку знали во всей стране, а может быть еще не только в Украине, но может быть и за ее пределами. І з вашою допомогою я думаю, що ми це зробимо. Ми зробимо ярмарку популярной. Ми возродим цей бренд, і к нам будуть приезжать много, много гостей, В тому числі я думаю, що не тільки з України. Фестиваль же потрібен для того, щоб якось колихнути громаду в цьому напрямку знову таки. привернути увагу до уже трошки призабутого бренду. Тобто на сегодняшний день мы просто не маємо права цим не скористатися и не дати можливість, новый шанс любочівці, скажем так, у цьому напрямку. Когда-то на этом месте вдоль старой киевской трассы располагался знаменитый дорожный рынок, на котором останавливались большинство проезжавших автомобилей и автобусов. Но новый автобан, проложенный в 2000-е годы, прошел немного в стороне, и строители не предусмотрели возможности заезда к павильонам. Торговля пришла в упадок. Когда э, э, был сбудована, этот были автобам. І було, як можливо, такий момент упущений з'їзду саме в Любашівку. Були втрачені дуже багато втрачено робочих місць, приблизно десь 200 робочих місць. Нам необхідний зручний заїзд, щоб весь транзитний транспорт, який проходив по селища, зупинявся у нас на автостанції, відповідно, заходив до нашого ринку. Ми над цим зараз активно працюємо. Я думаю, що наступного року ми вже почнемо якісь. в Фестиваль ярмарка «Новый Любашовский базар» показал, что традиции местных колбасников живы. И строительство удобного съезда с трассы Е95 позволит возродить знаменитый рынок, даст толчок развитию торговли, что в свою очередь приведет к созданию новых рабочих мест.